И также утром листал этот Инстаграм, э, вываливался Центр противодействия коррупции на рейл у Мерова только в США. 8 объектов недвижимости, но они их оценивают скромно, где-то примерно на 11 миллионов долларов. Я не понимаю, откуда он взялся, этот человек. Ноль толку от него для Министерства обороны, сплошные вопросы, Ну богатеет и богатеет. Владимир Александрович, схамениться, это все вопросы к вам. Искусственный интеллект министр Албании впервые выступил в парламенте с докладом о своей программной речи. Это уже настоящее. У нас тоже завтра будут не шмыгать, которые несут бред про эти дроны перехлопливать, а искусственный интеллект. А искусственный интеллект примет правильное решение. Да. Потому что он проанализирует все базы данных по всему миру. И скажет, ЗРПК, вот вчера над Киевом летал этот э, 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 дрон разведчик. И Виталька Кличко писал в бинокль смотрел. А где были дроны-перехватчики? Ясно, небо. Что они не перехватили? Вчера что этот, мне сбросили крины, там человек-подписчик, про этого Сержа Марка. Но его помню еще с педенных времен. Он под властью и видно под этими потоками перехватчиков. Он же там написал ну ели шнягу говорит Стодер, Лепил Горбатова, Да. А, э, а ему ответил Касьянов. Совершенно верно. По, су, по сути и по делу. Это неплохая тема дроны перехлопливача, но это выход из болезненной ситуации в серой зоне. Они неплохие по тихоходным этим целям, которые выискивают россияне. Вот зала залетает, она летит медленно, она ищет цель. И дрон-перехватчик взлетает. Я смотрю, как работают дроны-перехватчики пограничников расчетов. Один на локаторе видит его, передает данные оператору за компьютером. Тот поднимает этого оператора, который надевает очки эти, взлетает дрон. И вот это, что на компьютере в голосовое сопровождает, куда лететь, на какую высоту, в какую зону. И потом говорит влево-вправо. И там показывается бой, в котором в его секторе, на локаторе было 4 дрона. А они нашли визуально только один. Избили. Зал. Но три дрона не нашли. В том числе и r 10. Если идти путем того, что это будет контейнерного типа БПЛА, то мы приходим к ракете. Нам проще дорабатывать РС-80. Но это как вот контейнеры стоят такие, штук 10. Когда калибры вылетают, открывается шахта, и он вылетает. Туда нужно, так как россияне не увеличивает постоянно скорость шахеда, делает его реактивным, нам надо увеличивать скорость дрона. И так как мы выходим на суть, что дрону нужно, а его сейчас нет, это автозахвата цели по данным РЛС, а его нет. Есть ручное наведение то мы приходим к ракете. Какой смысл в этих дронах? Эти дроны можно тиражировать только для серой зоны. Там, где железо нельзя напхать, но можно завести людей. И они сидят в каких-то там полуразрушенных зданиях, норах, и отслеживают... Ну, часть разведывательных БПЛА они сбивают очень значительно. Но это для тихоходных этих дронов. А Шахет постоянно идет по пути увеличения скорости. Его максимальная скорость сейчас 520 километров. Крейсерская 365. Этого самого лучшего дрона перехватчика у нас 310 скорость. Мы уже не успеваем. И мало того, это возложено не на автоматику, а на человека. И этот серж Марко, он занимается дезинформацией. И наша власть, видно, туда запустили руки. Ну, Мерову надо одиннадцатую квартиру купить. И эта тема на гора. РС-80 есть? Есть. РЛС продают партнеры? Продают. РЛС у нас есть? Есть. Доведите этот комплекс до ума. Поставьте в голову радиоприемник и все. Не занимайтесь коррупцией, Галима. Люди страдают, бизнес горит. чего вы будете получать податки? Кто тут будет жить? На работу не пойдешь, потому что работу разбомбили. Казна пустая, потому что разбомбили, платить нечего налоги. А вы рассказываете сказки про ваши дроны-перехватчики. Вы их днем не можете перехватить. Понятно, что когда рой летит тысяча шахедов, только что-то вы там собьете. Я читали, это аж 100. Так кому же надо было сбить там, 95% их? Цели простые, несложные. На какой бы они высоте не летали. В чем прелесть ЗРПК комбинированного типа? Она берет все высоты. Новая, например, это Бофорс Зенитка Трайден 2М. Ее технические показатели 17 километров в высоту. Но стабильно она на 6 работает просто как песня. Как говорит киевсон как писа леса. Ой, господи. Вот честно говоря, так смотришь на них, руки опускаются. Так когда же вы падлы наворуетесь? Это что у этого хомяка 10, 8 квартир, да? Да только что нашли. Взяли, оскорбили чайка, нашли только 8. Плохо ищете. Еще же есть криптогаманцы. А у этих, что у его побратымов там, что, сколько всего. Шурма куда убежал? В свой дом в пригороде Мюнхена. А я Мюнхен только видел на остановках автобусных, когда на Фликсбассе ездил. Ну да. Там вчера турки выпустили новый каркут, но ну, тоже по теме ЗРПК, с новыми улучшенными программируемыми выстрелами. Россияне сейчас дорабатывают новый ПЗРК. Он э, там на 3D-принтере распечатан, вставляются две ракеты небольшие, тоже идут путем ракеты. Одеваются там специальные очки э, на этой установке, ну типа как FPV э, наведение. И подсвечивается цель. Уже эта программа в стадии доработки. Для того, что вот идет, например, мобильная группа, 5 человек, и их прикрывает один ПЗРК. -шник. То есть, где-то появились дроны, они, он достал этот ПЗРК, сбил два дрона. Ну, пока не так. Но стрелять эта ракета будет на 5 километров. Все, все этим путем идут. Рейн-металл этим путем идет. Шведы идут этим путем. Американцы этим путем. Эти же дроны-перехватчики еще 17 лет назад сделали первый Иран, Израиль. Э, Хезболла посылала какие-то зонды с какими-то вредными веществами. И они их сбивали этими дронами-перехватчиками. Американцы мучали с этим дроном-перехватчиком лет 10-15. Калибри, по-моему, программа была. Они ее закрыли. И перешли на стандартную ракету, маленькую. Ну экономно. Если у американцев эта ракета стоит примерно там 19 тысяч долларов, то по нашим ценам мы РС-80 можем доработать примерно в районе трешки. Ну если без коррупции. Но ну, а как у нас без коррупции? Кстати, хорошую вчера программу смотрел по э, технологии, например, там Агавка, кровать ракеты, которые переходят в... Народную сферу обслуживания это пылесос вот эти круглые. Там вот эта система устроена как на томагавке. То есть вот эти лучи, которые контролируют, чтобы не было столкновения с другими предметами. Когда она огибает землю. Вот так и вот такое устроено на вот этих круглых пылесосах. Наступлением на Купенск керует Сергей Староженко. Он был командующий 36-й бригадой береговой охраны Армия Украины, да. Вот такие подонки. Поэтому не все, что що... хорошо, что украинец. Ну да, Павлоград зазнав массового шахетного удару цієї ночі. Місто атакувало 20 БПЛА, Фиксуется пожежі. Да понятно, что Де Дети дрони перехватчики В, международных, в истории международных войн всегда был яркий пример Гитлера, где он неправильно делал приоритет развития. Он ракетчиков ограничил в деньгах, а сделал большую ставку, например, на малые подводные лодки. И он прогорел. И так часто, даже из патриотических позывов, власть неправильно перераспределяет направление ресурсов. Сейчас перераспределение ресурсов в сторону. Дронов-перехватчиков хибный шаг. Да.